Ребята, с вами сегодня я, Амалия, мы сегодня играем в метель. Но я уже много чего сделал, вон все. Посмотрите на мой инвентарь. Но у меня оборвалась связь, так что я не буду все сначала показывать. Извините, ребята, сами как-нибудь там додумаетесь. Или посмотрите в ютубе, напишите Brian Maps метель. Там будет сразу выйдет такая игра, где там старик такой новогодний. И посмотрите. А я пока нашел ключи. Так, у меня уже такие вещи есть. Хотя на капканы нельзя. Шток закрыт. Ключи. Не, стойте. Я не знаю. Твою же. Что за шум? Я чуть не обосрался. Я реально чуть не обосрался. Офигеть, я обосрался. Походу, я реально обосрался. Чем он вам выходит? Да, погоди. Что-то здесь не так. Здесь кто-то был? Как ты понимаешь, а? Ну, Тварь. вроде все на месте. Да, все на месте, потому что я ничего не трогал. Иди давай свою халабуду, блин. Так. И, кстати, вот тот блок питания взял в этом шкафу. Открываем. Что за... Какой ключ? Я не понимаю. А где вилка? А где вилка? Нет! За что? За что? За что? Вот эти можно ломом? Почему другим? О, можно. Ну, согревается вроде. Быстрее будь. Нет. А что за черт? Тихо, тихо. Да, закрывайся, дурацкая дверь. Вот эту штуку я вообще не трогал. Так, шкафчики закрыты. Если вы что-то сделали, шкаф открыли, и он вышел, то лучше всегда закрывайте за собой, заметайте за собой следы. Ключ есть. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Давай. Шуруй. Прикиньте, он сейчас выйдет. И такой, ага, попалась. Он так и скажет. Давай. Раствор ЛМК. Кто не знает, что это такое, я сейчас прочитаю. Вот. Раствор
МЛ-245. Опасный раствор для проявления невидимых чернил. Количество 8 штук. Вес 400 килограмм. 4 килограмма. Стоимость 50... Не знаю чего. Так, вот здесь вот было пароль. 6891. 6891. А, нет. Что за шум? 6891. 6891. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. 6891. 6891. 6891. 6891. 6891. Просто повторяю, 6891. 668 91. 68 Ай. 68 91. 68 А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее. Попалась! Нет! Вот такая игра получилась. Ребята, если хотите вторую часть, я эту игру прям по-настоящему все заново сделаю и пройду. Если вы хотите. Я пройду ее. Так что давайте. Всем пока.